Вот теперь он определяет то, что надо повернуть направо опять. Вот что, в чем минус робота, это то, что моторы надо будет подсоединять проводами, а эти провода иногда мешаются. И, поэтому мне бы хотелось, чтобы был робот, который, у которого в моторах встроенный Bluetooth. Свою первую модель NXT 2.0 четвероклассник Игорь Логинов собрал еще три года назад. Сейчас уже, конечно, модифицировал ее десятки раз. Да и делов-то настроить сенсора робота так, чтобы он находил дырку в стене. А вот для непосвященного человека все очень сложно. Его надо программировать. Вот этот датчик видит, чтобы повернуть направо, а этот датчик, чтобы не врезаться в стену. Таких талантливых да ранних здесь не меньше ста. В трех аудиториях, где проводятся соревнования, буквально не протолкнуться. Номинация «Траектория» – одна из самых сложных. Линия, по которой должен проехать робот, мало того, что извилисто и прерывисто, так еще и цвет меняет. У меня есть специальная программа, я пишу ее на компьютере. Но ну, она очень простая по своей сущности. Если робот видит, например, черный таким-то датчиком правым, то он заставляет двигатель, например, левый ехать быстрее, чем правый. И тогда ну, он выравнивается. В зоне соревнований могут находиться только участники. Тренер не подойти, ни не тем более дотронуться до робота своего подопечного не имеет права. Иначе сразу дисквалификация. За всем происходящим зорко следят судьи. Последние, естественно, тоже страстные поклонники робототехники. Я уже часто встречался с этим соревнованием, так что я знаю все аспекты. Кстати, эти соревнования для всех участников крайне важны. Победители уже на следующей неделе будут участвовать в региональном фестивале роботов СТНН, а лучше оттуда поедут уже на всероссийский конкурс. Варвар Ермакова, Ренат Бигбаев, Объективное ННТВ.